папа, ну почему ты так? Это же темно, у тебя и так ты ничего не видишь. А он большие томные книги читал, толстые. И он всегда молча на них реагировал, но продолжал читать. И вы знаете, когда они начали принимать именно ресвератрол, по зрению вы спросили же, да, сублимбальный прием и закапывали ему в глазки 2 раза в день, да, утром и вечером, у него пошел результат именно по зрению. На сегодняшний момент, вот 86 лет человеку, он снял полностью очки и хорошо видит, читает эти книги. И второй результат, вот опять же у этого человека, который меня пригласил, это у нее именно кожные заболевания, на руках были экземы, она каждое лето не могла носить открытую одежду. Вот. Но мой результат, опять же, я немножко отошла от темы. Моя мама, когда я приобрела вот именно, опять же, ресвератрол, результат у нее пошел буквально на 2-й день. То есть у нее сразу остановился кашель. Вот именно вот этот. Он работает с кровью, с лимфой. На 2-й день, даже не на 2-й, знаете, вот вечером я ее привезла с города, опять же, она была на системе. Вечером привезла, я говорю, мама, и, ну, пока она была на системе, я съездила, взяла вот этот продукт и привезла домой, я говорю, мама, сказали, что помогает, давай попробуем. Ей на тот момент было все равно, что воля, что не воля. Я впрыснула ей под язык, и утром я проснулась от того, что дома что-то необычное. Ну что-то не то все. Когда я спустилась со 2-го этажа, мама уже не поднималась на 2-й этаж, она спала на 1-м этаже, в зале у нас. И я, пока я спускалась, я поняла, что необычно. В доме была такая, знаете, звенящая тишина. И я поняла, что дома тихо от того, что мама не кашляет. Я очень сильно испугалась, я думала, а вдруг вот этот спрей, он наоборот сделал плохое дело, может мы ее потеряли. Но когда я зашла в зал, она сидела на диване, вся мокрая, ее можно было выжимать в тот момент. И когда я села возле нее, спросила, мама, как ты себя чувствуешь? Первое ее слово за 4 месяца было, пользу наша, наконец-то. Я как хорошо не болеть, не кашлять. И второй результат, вот тоже на фоне стресса, ну, то, что мама с папой случилось такое, да, у меня начала расти челюстно-лицевая киста. И когда я уже обратилась к хирургу, он сказал, что у вас нет времени, вам нужно срочно оперировать, то есть вот прям нет времени, она была переходящая в опухоль, как он мне объяснял. Опять же, я не могла позволить себе лечь под нож, в больницу, лежать там, болеть там или еще что-то. И я вот параллельно, впрыскивая маме спрей, вот ресвератрол, единственный спрей, который я смогла купить, потому что на тот момент я выдохлась по деньгам, у меня кредиты были, плюс полпороды, плюс 2 лечения, я просто не справлялась. И вы знаете, вот один вот этот замечательный продукт ресвератрол, я впрыскивала маму на 5 раз, 7 раз, как положено, да, а себе между делом 1 или 2 раза. И вот у меня киста рассосалась буквально через 2 недели. Хотя у меня язык уже не ворочался, я мычала. Это, естественно, раздражало мою начальницу, потому что я с клиентом не могла объяснить, ну, по работе.